Сколько газ настроить вообще, чтобы э, на ней вот этот? На ком? Ну, газ четвертый вот настроить. Какая цена будет? И по, по часу, чтобы сколько? Ну, то, что тут их четыре, это понятно. Это четвертый. Да, да. Если бы было их три, то это был бы третий, я так понимаю, Нет, да? Нет, да? это же четырехцилиндровый. А, да? да? Да, да. Отлично. А сколько будет по цене, чтобы? Ну, это, это будет очень дорого. Ну, сколько? Я, чтобы понять, что. вот Ну, типа, на этот мотор. Да нет, причем газ настроить, чтобы, понял? А газ-то да, да. То есть мотор не надо вскрывать, е? Да <laughs> нет, чего, ну, конечно, не требует. Не надо вскрывать да? Ну, да, это, да, вы газ меня настроили. Ну, то, ну ты, ну, ну, если не вскрывать мотор, <laughs> ну, может, тысяч пятнадцать? Ого! Так газ настроить обычно там 400-500 гривен, чи сколько? Так не мы ж будем настраивать все? Да не, мне газ настроить просто. Шо? А просто, да, тормоза не трогаем, ничего не строим. Не нет, да? Да. да газ настроить и все. И по часу сколько займется? Да недели две-три. Как Мне газ настроить просто. Ну давай, давай посмотрим на этот Не, Да, нет, а при Мне газ настроить просто. А газ просто настроить. Да, да. Да, давай тысячи три задатку и оставляем на недельку. На недельку оставляем и все. едем домой. Так едем. А что это у вас за сервис? Как вы работаете? Мы вообще? нормально работаем. Завтра праздник, послезавтра выходные. Так. Уже неделя прошла. А там уже как будет, как будет, как будет. Ну давайте. И вот эти клапана мы тоже привяжем. Плотей, плотей привяжем. Вот сюда. Не, ну а по часу за, за день, за два сделаете или нет? Чтобы настроить. Но мы не освоим все деньги так быстро. Да, я понял. Короче, я, наверное, поеду до других. Куда ты поедешь? Газовщики. Ты никуда не поедешь, ты останешься у нас и будешь пить с нами. Да чего? Я же не пью. А, я да приехал до вас. А, а да? вы, что, пьете? вы что Не, не вообще, не, пьем. не пьем. Нет? Вообще. Я понял. Короче, может, я до завтра до вас, короче, заеду? Отлично, отлично. Заезжай завтра. Деньги оставляй сегодня, заезжай завтра. Нет, завтра я у нас помню. уже не будет. Короче, я понял. Хорошо, добро. Сильно длинно получилось.